Давай на чистоту. Ты – обычный человек, современный, молодой. Ты учишься, а может быть, уже работаешь. У тебя есть семья, друзья, тебе есть где жить, что есть, новый телефон, во что одеваться. Есть любимая музыка, любимые фильмы. Ты смотришь телевизор, читаешь журналы, ходишь в кафешки и клубы. У тебя нормальная, размеренная жизнь. Да, у тебя все нормально. Нормально? Вот ты сейчас сидишь перед компьютером. Интернет отнимает у тебя время, и ты это понимаешь, но не можешь ничего с этим сделать. Когда ты последний раз встречался с друзьями? Можешь ли ты сказать, что у тебя есть друзья настоящие? Когда ты последний раз заботился о близких? Помнишь, как ты прошел мимо маленькой старушки с протянутой рукой, стыдливо спрятав глаза? Помнишь, как несколько молодых парней били ногами кого-то, и ты не стал вмешиваться? Или, может быть, ты видел лежащего на асфальте человека, но успокоил совесть мыслью, что он пьян? В маршрутке ты сидишь, уставившись в окно, чтобы никому не уступать. Ты помнишь, но не хочешь вспоминать бездомные кошки и собаки, беспризорные дети, больные люди, воришка, который на твоих глазах украл кошелек. Все это не твое дело. Ты ведь часто говоришь и думаешь, это не мое дело. Ты не донес бумажку до урны, бросил на землю. Ты плюнул на асфальт, и ты никогда не вернешься в прошлое, чтобы исправить все это. Ты не терпишь недостатков других, но не замечаешь за собой таких же. Ты покупал зачет в институте, но все равно работаешь не по специальности. Ты и сам готов брать взятки или уже брал. Ты врал и изворачивался, предавал по мелочи и завидовал. Ты уверен, что все так делают. Ты уверен? Ты думаешь только о себе. Иногда о ней. Ведь тебе нужен секс. Нужно вкусно жрать, сладко спать красиво и дорого одеваться. Ты работаешь на нелюбимой работе. Конечно, это только ради денег. Ты собираешься начать писать книгу, планируешь заняться рисованием, фотографией или музыкой, путешествиями и, конечно, спортом. Но пока нет времени. У тебя ни на что нет времени. Диван и телевизор. Новая жизнь с понедельника. Признайся, сколько раз ты планировала ее начать? Ты пьешь алкоголь почти каждый день. Или в пятницу. Или потому, что у тебя хорошее настроение. А может быть, наоборот, когда тебе совсем хреново. Куришь сигареты, не можешь бросить, но тебе стыдно в этом признаться другим. Ты не против марихуаны. Считаешь, что это не наркотик. А может быть, ты употребляешь что-то посильнее хотел бы другой жизни, но ты не думаешь о будущем. Даже о своем ты живешь сегодняшним днем. После тебя хоть потоп. Другие позаботятся о себе сами. Иногда ты жалел, что жизнь не компьютерная игра, где можно сохраниться или вообще начать заново. Ты наивно полагаешь, что все еще можно исправить. Что жизнь — это черновик. Твоя жизнь — черновик. Черновик, который можно переписать. Знаешь... Ты ошибся.